Кто такие работники социальных служб? Это люди, которые не просто занимаются документацией, но и многими людскими вопросами. Социальный работник обычно в курсе всех как житейских, так и личных проблем населения и всегда станет на защиту в меру своих возможностей, чтобы решить эти самые проблемы. И даже в канун своего профессионального праздника им не до отдыха. Ведь что ни говори, работа у них кипит. Ежедневно они привносят различные нововведения для улучшения качества обслуживания населения. Например, пенсионный фонд ввел в оборот новые выплатные документы для пенсионеров пенсионеры Низипетровского района, получающие пенсии через Почту России, впервые вместе с пенсиями начали получать новые выплатные документы. Новый выплатной документ поручения оформляется индивидуально на каждого пенсионера и содержит информацию о том, какие выплаты осуществляются, в каком размере и за какой период. Подробная расшифровка выплат позволяет каждому получателю пенсии самостоятельно контролировать правильность ее начисления. Введение новой формы доставочных документов повысило качество обслуживания пенсионеров. И теперь каждый будет иметь полную информацию о размере получаемых денежных средств. Но на этом нововведения не заканчиваются. Еще одно и, наверное, самое важное изменение – это внедрение мобильной клиентской службы. Многие жители сел и деревень Низипетровского района знают, как это тяжело встать рано утром, сесть на автобус и проехать около 40 километров, а потом еще и простоять в очереди в пенсионном фонде. Теперь эта процедура будет гораздо легче, ведь мобильная клиентская служба будет сама выезжать в отдаленные деревни нашего района. С мая месяца каждый четверг в сельские администрации выезжает наша передвижная мобильная клиентская служба. Теперь, чтобы получить пенсионное удостоверение, узнать продолжительность своего стажа или размер пенсии, не обязательно приезжать в город. И для всего этого только и нужно, что узнать в администрации сельского или деревенского поселения, в какой из четвергов месяца клиентская служба приедет к ним. Или позвонить по номеру в Низепетровске три тринадцать пятьдесят Даже специалист клиентской мобильной службы может выехать на дом какому-то пенсионеру. То есть, если оставить заявочку в сельской администрации или позвонить к нам на справочный телефон, то специалист перед между мобильной клиентской службы заедет обязательно к этому пенсионеру на дом. Также нововведения коснулись и сельских предпринимателей, которые в меру загруженности работы часто просто не могут вырваться в город. А ведь пенсионные взносы нужно платить вовремя. То есть теперь индивидуальные предприниматели, проживающие в сельской местности, могут уплачивать страховые взносы в пенсионный фонд через кассу местной администрации ну или через почтовую связь. И все это делается лишь для того, чтобы упростить жизнь людей и сделать ее комфортней. Также вся интересующая жители информация о нововведениях, о правильности заполнения документов, о том, как начисляется пенсия и многое другое, вы можете узнать на официальном сайте, просто набрав в поисковой строке «Пенсионный фонд России». Но в канун праздника, конечно же, хотелось бы поздравить работников как пенсионного фонда, так и служащих социальной службы Низипетровского района с их профессиональным праздником. Социальный работник звучит очень гордо. Вы в профессии этой ступаете твердо. Я хочу пожелать вам по жизни удачи, чтобы во всех вы делах становились богаче. Хочу поздравить работников пенсионного фонда с наступающим праздником Днем социального работника. Пожелать всего самого хорошего. 8 июня профессиональный праздник День социального работника. Я хочу поздравить всех социальных работников нашего района с этим профессиональным праздником. Пожелать им крепкого здоровья, благополучия, счастья. Ну и всего самого-самого хорошего. Мы тоже присоединяемся к поздравлениям и желаем всем работникам этой нелегкой сферы деятельности профессионального благополучия. Ведь именно от усердного труда этих людей зависит наше благосостояние. Не только в пенсионном возрасте, но и на протяжении всей жизни. Анатолий Устинкин, Дмитрий Морозкин, Екатерина Судакова, Низипетровский контур.